Срочный сбор. Для меня одной съемка на улице всегда была каким-то квестом. Найти хорошую локацию, угадать с погодой, словить солнышко. Плюс этот ветер, который гоняет волосы со стороны в сторону. Но еще больше квест — восстановить руки после мороза. Благо я нашла рабочую формулу, которая быстро реабилитирует руки. Теплая ванночка и крем для рук. Если хочешь, чтобы ванночка была более эффективна, добавь немного молока или пару капель масла миндалем. Так ты смягчишь кожу. Но если хочешь заметный результат от крема, то выбирай формулу с натуральными маслами и мочевиной. Масла в составе отвечают за интенсивное увлажнение кожи, но мочевина сделает кожу мягкой и напитанной. Хорошо, что я нашла крем, который в этом плане настоящая находка, потому что закрывает сразу несколько пунктов. Хороший состав — это, конечно, круто, но больше всего мне нравится, что он быстро впитывается и не оставляет противной липкой пленки. Так что да, пользуйтесь и наслаждайтесь ручками. Артикул на него оставила в описании.